Привіт! А можна з тобою не туку познайомитися? Мене зовут Віталіка тебе. Яна. Може, Ярослава? Ярина. Меня зовут Маріна. Очень приєдна. Мені як Мне ну, Дуже, дуже, дуже сильно приятно. А Да. Слышь, Кен, Мелочь є. Сейчас гляну. Не, мелочи нема. В мене только крупные монетки. По 50 и 25 копеек. Сюда давай. Это ты вот дашь? Чтобы я тебя здесь больше не видел. Здрасте, а да я буду телочек цеплять. Мои да проблемы. А? Виталик. Если ты хочешь, чтобы такие ребята тебя не трогали, тебе нужно заниматься боксом. Левой, левой, левой! Давай, левой, левой! Работаем, двоечка! Двоечка, работаем! работаем. Быстрее, давай, двигайся! Здрасте, а вы тренируете боксеры? Ну, Я хочу научиться бокс. Так, значит, хочешь научиться драться? Ну, цены обязательные. Мне главное научиться вырубать всех с одного удара. Это сложно. А у тебя есть спортивная подготовка? Конечно. Я каждый день прогуливаюсь по парку и тепляете. Понятно. Придется начинать с нуля. Давай, левая работай. Давай, давай. Давай, давай. Хорошо, молодец. Еще. Давай, еще. Давай, хорошо. Да ну что, ну опять. Вообще, я не понимаю. Если до меня в парке подойдут гопники и скажут, давай, кто больше напрыгает на скакалке, то туда понятно. А если придется драться, нафига ця скакалка? Хочешь драться? Хорошо. Сейчас поставим тебя в ринг. Во. Давайте, самого сильного вашего боксера. <смех> <смех> я не понял, я что, буду спарринговать все стелочки? Виталик, с парнями драться тебе еще рано. Ладно. <laughs> Привет, можно... Жить мне одну, одно, жива, я хоть и не отметил, вы я ж телочек не бью. Привет. Так, Богдановна, резче. Заходишь на почту, да, и не жмись к стенке, одразу сразу в кассу, и кассирше. Тебя моя пенсия, конкретная так, а потом обманили, кук справа, да, да. Резче, Богдановна, резче. Мочи, мочи, мочи. Орлы. Чемпион мира Джон Балуев хочет провести бой. Кто не побоится выйти с ним на ринг? Нет, спасибо. После боя с Балуевым все попадают в больницу. Я не боюсь. Шо, в больнице я и так бываю. Ну, то коленку разобью, то вавку потом сдеру. Виталик, если ты выйдешь на бой с Балуевым, его команда заплатит тебе 20 тысяч долларов. Сколько? 20 тысяч долларов? Я согласен. Ага. И потом все деньги потратить на лечение за границей. За границей? Так вообще нормально, я хоть мир подивлюсь. Давай-ка. парниша, ремешок есть? А ну, показывай, показывай. Снимай, пока в губы не настучал. Давай, швиденько. Давай, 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 давай. Вынимай, кажу. Добре. А ну, большой а Вальпю. Бегом! Ой, Богдановна, ну мы с тобой прям как сестры Кличко. Ой. Все пояса во дворе наши. Да. Только Кличко друг друга не бьют. Да ладно, один раз не считается. Ага. Шутка! А вода бесплатно? Задавайте вопрос Виталий, какая ваша тактика боя? Вау, у нас будет очень серьезная тактика. Мохаммед Мы будем жалить, как бабочка, и порхать, как пчела. Да. Что? А, наоборот там? Ну, ладно. Балуев еще ни разу не проигрывал. Ну и что? Вот представьте себе, вы идете по барку, на лавочке сидит тёлочка, я, кажу, ни разу ни с кем не встречалась. Ну, кто-то же будет первый, кто ее зацепит, да? И э, это могу быть я. Виталий, у Балуева 40 боев и 36 побед. Вас это не смущает? Ну, мы, мы на прошлой неделе с пацанами во дворе играли в войнушки. Мы провели 73 боя, из них 70 побед. Спитайте, его это не смущает? У меня вопрос к Балуеву. Скажите, вы боитесь своего соперника? Понятно. Пускай на этот вопрос мы ответим вот так. Ну и что? А мы на этот вопрос ответим вот так. Так вот это мне мама подарила, это бабушки на день рождения, а это вообще я не знаю, откуда взялся, наверное, кустиночки. Так и ту Девяносто два. Молодец. Интересно, чем вас там кормят. Все. 53. Что-то я раскабанил в последнее время. А, это потому что я пельмени ем. А теперь соперники могут посмотреть друг другу в глаза. Да спокойно, солдат ребенка не обидит. Ты Что с Что он на ринге тебя убьет. Да ладно, все нормально, это такая тактика. Я ее сейчас разозлю, я потом потеряю концентрацию, и тогда, может, я смогу убежать. Итак, все, пока. Ladies and gentlemen, а сейчас человек, который не знал ни одного поражения, 90 килограмм ярости. Джон Балуэ! <плес> Бросить вызов Балуеву согласился только один человек. Темная лошадка по имени Ви... Чи це мене назвали якоюсь там мречною лошаткою чи що? Віталько, прийми! Давай, Віталько! О, прийми! Та можна з тобою не тільки познайомитися? Віталько! О, О юбку! Юбку потеряла. Давай, молодець! Оба! Давай! Представляєш мене? А вчера один боксер пригласил mm -hmm. на раунд. Еще и впечатление. А что, а разделся, посмотрел на меня, говорит, по правилам бокса мы не можем быть вместе. Вы я в суперлегкой весовой категории, а вы в супер Вот так. Тихо, тихо. Ой, через 10 минут вернусь. Стой! Ты ш! Бой уже начался. Запомни. Больше падай, дольше лежи. Ладно. Хм. Sí. Красивые перчатки. Бокс. Хм. Человек и хварний молниеносный удар. А этот Джон такой такий уже мешок, як я думаю. Лежи, О. Так Та ладно, только все начинається. меньше. Не бей, не зли его. Прижимайся к канатам. Если хочешь, сможем сдаться прямо сейчас. Куда? Вы мне уже даже нравится. Ох и лупить, капец. Не надо, не надо, не зли. не вези. Спокойно, спокойно. Ну. Так, Та я сейчас... Ну, ти шо, не, шо, Сухай, ну ты что не пойдешь, что она мне дает второй шанс. Слухай, ну ты же нормальный человек. Давай с тобой договоримся, я буду тебе поддаваться, и ты мне будешь поддаваться. Давай. Оп! как мою маму. Запомни, мою маму может ударить только 220 вольт, ясно? Это тебе еще повезло, потому что я сегодня нашел 10 гривен, я сегодня добрый. У, у у Молодец! <звук> <звук> О, -у -у! О -у -у! Чемпион! Новый чемпион! Виталька! Слышал, на переезде панду поездом сбил. И как она? Прикинь, на счет 7 встала и дальше пошла. Вот что значит во время блок поставить. вопрос. Скажите, как вам удалось победить? А на этот вопрос отвечу я. Просто Виталик сегодня поел манку с маслом. А я всегда казала, хочешь быть сильным, ешь манку. Да, Виталич? Ай. Виталий, у нас там еще один вопрос. Что бы вы хотели передать вашим поклонницам? А, да, единственное, что я хотел бы сказать, то Телочки, номер мой. Телефона 072 101 13 32. Ой, да нам на, на я перепутал. Ну ладно. Спасибо вам большое. Ну и, конечно, с поясом кидал. Не знаю, куда я, в какие штаны я его затянул. Да. Ну что, Виталик, поздравляю. Ты теперь в боксе. И у нас на тебя большие надежды. Спасибо. А, а ви тепер в політики в нас на вас дуже надіжди. Mm -hmm. А хто, фотографірує, те хтось. Тепер я знаю, що бокс це круто. І от якщо тюлечка зсуситься провести со мною ночь, то я видержу всі 12 раундів.